Святий Боже, Святі віки, ви У Христа Весне Цар Я і Бога нашого насія, Боже надія наша слава тобі. Хай на посторі, треба подобне воно спілці нашій. Дякуючи президенту Сакашвілі, сьогодні велика команда спеціалістів грузинських працює в наших міністерствах. І ми також зараз готові надати Львів як пілотне місто для того, щоб ті реформи йшли якомога скоріше, щоб місцеве самоврядування отримало новий. Пане міський голова, я вітаю усіх мешканців Львіва, також і журналістів. с вашего дозволу я буду и российской мовой. по Минский голова, я у всех жителей Львова, также и журналистов. А, с вашего дозволу я буду разговаривать российской мовой. А, мы действительно под большим впечатлением а, от а, деятельности господина Мера Садового и от тех реформ, которые провели во Львове. Львов стал символом обновленной Украины. Вов не просто символ украинского духа, украинского национального характера, украинской истории, но это также символ, я думаю, будущего Украины. Потому что из этого города каждый раз начиналась украинская революция, из этого города началось уже началось украинское обновление. Я не буду говорить о будущем. Началось. Потому что то, что все после последние годы было сделано во Львове, дает надежду не только остальной громадной стране Украины, но и всем нам, которые очень переживают за то, чтобы у вас все получилось. Судьба Европы решается сейчас в Украине. Я думаю, что европейцы тоже это поняли. Украина спасает европейскую цивилизацию от фарвара 21 века своей кровью и своей жизнями. И сегодня также годовщина грузинско-российской войны, российского вторжения. Вчера была годовщина российского вторжения, сегодня вчера это отмечается в Грузии. И наши друзья это отмечают. Несколько сот людей сложили голову ну, грузинских солдат в 2008 году, но до этого против нас шла почти 20-летняя война, которая унесла десятки тысяч жизней. То, что происходит сейчас в Украине, нам очень знакомо. Потому что то же самое происходило все время в Грузии. Но то, что происходит в Украине, это тоже новость, потому что наконец-то начинается откат Российской империи, закат российского империализма. Это было сделано на Майдане, начало этого. И это закончится тем, что Украина окончательно выйдет победителем. Да, очень. Самая ужасная вещь, что может быть, это война. Мы это на себя испытали в течение десятилетий. И я могу сказать, что это самое ужасное, что может произойти с любой нацией. Хуже войны может быть только потеря полностью свободы. И украинцы это лучше всего знают. Поэтому надо, чтобы был мир, и надо, чтобы Украина была свободной. И Украина будет свободной, и в Украине будет мир. То есть Европа будет защищена, спасена, но главное, Украина тоже будет расцветать. Поэтому мы, конечно, с большим удовольствием приняли это приглашение. Еще раз говорю, что я дал много лет следил за теми реформами, процесс, процессом возрождения и развития Львова, который происходил буквально на наших глазах, на фоне безнадежности, цинизма, который насаждался, и в том числе в Украине. И этот город стал маяком того, что можно сделать что-то иначе. И много чего иначе. А сейчас тем более в новых условиях, этот опыт надо, чтобы распространился здесь и приумножился особо во Чем мы готовы, чем мы можем, мы можем готовы помочь. Потому что для нас ваш успех, ваша победа – это в долгосрочном плане наш успех и наша победа. Ваша свобода – это наша свобода. Ваше будущее – это наше общее, спильное будущее, моего потому что от этого мы все зависим. Еще раз спасибо большое. Я думаю, что у вас гораздо больше возможностей всего этого. У вас очень образованные люди. У вас есть потрясающая молодежь. Просто, просто интересная молодежь. У вас есть гораздо лучше географическая локация. У вас есть традиция огромная, историческая, цивилизационная. На этом можно построить просто чудо. Потенциал Украины, в принципе, один из самых лучших в мире. Правда. Это просто надо окончательно всем ощутить, и все должны в этом помогать. Все, что мы можем, и, а мы можем только просто делиться своим опытом. И действительно, очень много сегодня грузин работает в, в, в советниках разных министерствах. Многие украинские граждане грузинского происхождения сражаются сейчас на фронтах Украины, на фронте Украины, проливают свою кровь за Украину, так же, как в свое время. Люди, особенно выходцы из Льва, пролили кровь за Грузию в Абхазии и других местах Грузии. И мы никогда это не забудем. Мы возвращаем долг. Я помню очень хорошо, как украинские пилоты вывозили из-под бомбежек наше мирное население, рискуя жизнью. Поэтому наши народы связаны с кровью. Георгий Гулгадзе, который в этом городе тоже очень знакомый, знакомая фамилия, тоже был и героями Украины, героями Грузии. И много-много есть известных и много безымянных тоже, которых мы не, до сих пор не знаем, но обязательно должны об этом рассказать. То есть я не знаю больше другого города, по духу любви, свободы, по опыту исторического, настолько близкому к нам в мире, чем это Львова. Это правда так. Поражение. Они не смогут повернуть Что бы они ни делали? Хотя, конечно, 1, 2, 3.